старых нету, короче, ну, такие, как бы, в основном все молодые, ну, сейчас строение, я их строил, пересчитывал, начал у одного с третьего кашель, один, короче, с поломанным веслом у меня тут бродит, тоже, двое по списку у меня больных, короче, вообще у меня со мной нету. Ну, такие, у одного давление, у третьего чихание, уже, короче, начало. Слуха, там, короче, из Ясиновата есть, понял, из Макеевки, из Донецка. Ну, да, местные все. Ну, я так понял, что с военкомата, понял, вот эти мобилизованные с военкомата, которые, понял. Года, короче, начиная там, ну, 86-й, 88-й, понял, там 91-й есть. Есть даже один 99-го, понял, года выпуска. Такие там молодые. Ну, я же тебе говорю, все молодые, в принципе.